Всех приветствую! Меня зовут Ирина Макарова. Сегодня хочу вам показать заварочный чайник от компании Faberlic, который я получила сегодня вместе со своим заказом. Итак, он поставляется в картонной коробке, упакован в пупырчатую пленку, чтобы не было повреждений при доставке. Подходит для всех сортов чая, выполнен из термостойкого стекла, имеет съемный стальной фильтр, который находится внутри чайника, и имеет большой объем 1,5 литра. Артикул товара 910496. К покупке данный товар рекомендую.